Привет всем фанатам и подписчикам. Вот, значит, умную стиральную машинку для дачи мы подключили. Сейчас взяли, здесь вот постираем носовой платок, две шапочки, кепки. Взяли вот пару трюфелей вот здесь взяли, вот, видите, сзади они с черкашами. Пару трюфелей, вот, две тряпочки. Будем сюда сыпать, вот, столовую ложку порошка сыпем. И кидаем вот такую вот одну ампулку. Вот это у нас чистая вода. Это у нас кипяток. Будем стирать в теплой воде. Вот сейчас вот давайте вот посмотрим. Будем стирать парашюты, носовой платок и две кепки. Вот налили где-то 2,5 литра холодной воды. Сейчас будем наливать кипяток из чайника. Так вот, вылили воды 1,5 литра кипятка и 3,5 литра холодной воды. Начинаем стирать. Так.